Друзья, воскресенье Нивки, будем сейчас что-то искать, интересные какие-то монетки, ну и как обычно покажу ценовую политику, что почем. Кто спрашивал звезды, сейчас вам все… Цен... 7, 7, 9500 на одного с пробивкой, как у письмейстера, 3500.

по 3000 по 2000 гривен да. 2000 трешечки Там 16, одна. сколько их номинал это же евро 8? 8 должно быть он ложи на стол. Ой, господи выставил очередь практически в полчаса чтобы забрать таких вот 14 монет толпы цены разные чтобы сориентировать вас вот к примеру 15 Написано 15 и нужно умножить на 3,5. Это в евро. И получается цена. Я а говорю, что она вынесена в идеальном состоянии. Смотрите все. Есть только... Шесть. У Веймара Мейсен, Фогенвальде. Три марки и... Четыре. Я давайте им вот, на... скинуть, постоянно... <схех> <Мы> постоянно <развернят. схех> Не, ну да да. <схех> да, да. Давайте, я вам Не постоянный, Да, я знаю, да, да. Я, я да, просто вправе. все ее вы, выписал. Да, э, да, давайте еще раз,

Можем, а, а, можешь, а не 4000. А вот я при... 40 хочу уже добиться эти еще раз требуется перезагрузить. Это уже то если... Что... Скажем так, смотрите, <laughs> то, что просто оно валяется, ага. так, а то, что уже трошки чуть то... Что воно... Ну ничего, все, симпатично. Это можно потом докупить альбом и перестать. Пунктов, <связ Ministry> 100 пунктов. 100 пунктов, ну, а звезда почему? Тоже самое, да? Нет, звезду можно дешевле. 200.

Вот так. Толпа. Толпа почем? Толпа? Да. три марки, две. Трояк. Сколько это что, За 900 можно А башня? 30 За 800.

да, а сейчас 200 лет правления? Нет, еще тут выбирать тут нормальные цены. Ну, постарайся. Долларов за толпу. О, запиши, что мне позволит. 60. Патина хорошая. И тут классная патина. 60. Это значит 65. Uh -huh. Гамбург. 65. Это в долларах все. Да. Ну да, это будет...

Скільки на розпиті? Ну пустих мене немає, я всіх повіддавав. Ну 900 там нічого. Ну я маю чуть дорожчі, там 770, 708.

Они ней... А не, ого, это что значит? Ну, простите, ты же не хочешь Ну, це издевательство. Толпа. ну почему это издевательство. Я же говорю, чтобы продать. Ну, я понимаю. Да вот. я тоже, наверное, куплю по 450. Э, Сколько там от грошей? 1600. 1600. Все, дякую Валюта разрахунки. а? Валюта розрахунків. Ну 75. что, надумал на своей повединку? Нет Что я должен был надумать? Приблагаю деньги С конечно Халявные деньги Так а за что это покупать? За гарни монетки Ну а -а -а. сколько на кругу? Вот так, Нет. Еще гамбург 65. Вот так 65? в гамбургу тут было. Да. Еще 550. Красиво меня. Такая вот мятинка тут. 550. 550. Видите, кожа. Господин, что от так? Золото сейчас.

80, 85. Вот это, кстати, я бы было я вам. понял. понял. Зато золотом добавлять. Да. Какой-то позор. 85. 6, 6, 6, 6. Позор джунгля. А? Позор джунгля. Нет, только за шмондер. 110. 30, Думал покажу их на выходных, но все же таки нет. вот успел забрать с почты, и уже у меня их купили. Четыре слабо NGC. Двухмарочники. Вот это лютер у нас M63. Бавария. И одна трехмарочник-трешечка. Сейчас буду паковать. А завтра отправлять. А что же я накупил? Ну, накупил я снова монет. Ну, ничего нового, в принципе. Ну, и снова, может быть, только что вот 50 франков. А так, все Германия. Царизма даже нет вообще. Такой я взял за 4400. 100 гривен сторговались. Сейчас на них ажиотаж хороший, все хотят их взять. Такие вот 50 франков. Испания, Геркулес. Ой. Я просто очень быстро снимаю, потому что мне надо уже бежать. Понабирал я толпу. Двухмарочники, трехмарочники. Понабирал. Взял, вот видите, МС-63 за 110 евро. Слабее NGC. Давайте покажу. Вот Гамбург. 4 штучки взял по разной цене. Вот эти были по 110 долларов. Уже в долларах говорю. Видите, тут и в долларах, и в евро цена. По 110. Есть также по 90 и 85. Чуть-чуть похуже, худшее состояние. Вот такую я взял за 65 долларов. Патина просто на ней классная. Штемпельный блеск. Башня. Вот я вам показываю цены. По 70 долларов. За 70 долларов взял. А вы уже там переводите на свою валюту, кто где смотрит. А так, ну, все похоже, видите. Они все просто брал я в количестве. То есть... Не хочу уже с пакетов доставать, я уже позапаковывал, мне надо просто бежать и быстро-быстро это все дело отправлять. Но ну, очень много толпы в этот раз. Я надеюсь, что в следующий раз получится уже царизма купить. По царизму как-то, знаете, получается, либо цена бешеная, либо несоответствие просто. Вот, к примеру, там был полтинник Николая Второго за 8500 его хотели, то есть 200 долларов, но его реальная цена 3000 гривен, то есть меньше чем 100 долларов. То есть просто как с потолка бум выстрелил такую именно цену. Монеты, которые стоят по 3-4 по тысячи гривен, некоторые там говорят по 7 тысяч гривен, то есть вообще тупо ни о чем. Либо же там 3000, но она убитая как-то, в общем, в этот раз не очень сильно повезло мне с царизмом. Но зато, вот видите, по Германии, по империи много всего понабирал. Сколько здесь? На 2,5-3 на тысячи где-то долларов накупил. В общем, я доволен. Тут еще в плюс были покупки в, в течение недели. Вот им слабики сейчас еще покажу. Вот слабые будут, какие я брал. И там еще от подписчика была посылка но я уже ее быстро распродал. Там была пятирублевки, олимпиада, молотобойцы, звезды. В общем, просто даже не было времени заснимать. Вот как сразу же пришла посылка, так сразу же все и распродал. Так что всем удачи в поисках. Пока.